І всі країни Заходу теж живуть у якомусь у якоїсь ілюзії власної безпеки. Вони могли покінчити з Росією восени 22-го року. Дати нам всю зброю. Ми могли вигнати нахер цю Росію і зробити так, щоб Російська імперія просто розвалилася. Вони могли покінчити, коли був пригожин в 23-му році. Вони ніколи нічого не зробили. Всі їх оці вони як о, краплями, краплями нам дають зброю. До чего это приводит? Это вы навчаете э, микроб, а бактерию сопротивляетесь антибиотику. Все, больше вы ничего не Это все Есть. равно, что дать вам заразить вас ангиной и потихонечку давать разные разные антибиотики. Да вы научите хочется. только да. бактерию сопротивляться любому антибиотику. Они научили Россию сопротивляться их оружию. Они, извините, перехватывают хаймерсы, отклоняют их, отклоняют там атакамцы, Они рассчитывали на свою спутнику кодированную навигацию. но ну, они берут, что делают, берут, там, ставят приемник в другом месте, по оптоволокну транслируют весь сигнал с, с, этого. Даже не дешифруют, да, они его не будут дешифровать. Но ну, они просто спуфят, и все летит не, не, туда. Ну, просто ну, беда, они все живут в иллюзии. И самое плохое, что они не тренировали армию России. Если сейчас Украина падет, там Россия пройдет как нож сквозь масло. Вот эти все рассказы о том, что Сейчас там НАТО объединится. Во-первых, мы уже видим, что уже США закрыла свой зонтик над Европой. И это же на Мюнхенской конференции для Европы был ледяной душ, после чего они там начали что-то переосмысливать и выпустили вот это вот, когда министр войны вышел и сказал, что все, мы больше не будем защищать Европу. Ну, это такая очень Страшная правда. Поэтому сейчас они начали очень быстро меняться, переосмысливать все. И для них э, Украина... Э, они понимают, что им нужно оружие хорошее не на бумаге, а на поле боя. Вот это вот самое главное. То есть они понимают, что у них оружие, которое соответствует их бумагам. А, бумаг, а бюрократическое не такое, что ты там втрачаешь руки на отримание дозволу на постачание в армию. Руки. И ты, ты годуешь не только инженеров, все эти руки, а еще юристов, еще какие-то там финансисты, которые пишут безлич бумаг. Навіщо это нужно, я не понимаю.